Всем говорю доброе утро, доброе утро. И сегодня 7 июля, воскресенье. Вот такое утро. Уже разжигаю камин. Здесь 15 градусов в комнате. У меня сегодня всю ночь почти работал обогреватель, потому что под утро уже выключила. Потому что очень холодно. Вчера что-то вечер был очень холодный. Что-то так долго не могла согреться, так холодно было просто. Вот хотелось на себя, наверное, кучу одеял набросить, чтобы согреться. Вот Тихон сидит, уже греется. Вот холодно. Вот тебе и июль. Вот и лето. Ой. Первая декада уже практически прошла. Кто-то говорит, что в середине будет тепло. Ну, не знаю. Но это вот просто никуда не годится, такой холод. Вот. Сейчас пойду попью кофе, потом дела. Сегодня у меня обед и ужин готовить. В общем, все очень такое быстренькое. Уже поставила бульон варить. Вот. Ну, все так вроде бы. Жизнь продолжается. Самое главное, чтобы хоть солнце было, хоть немножко теплее было бы. А то прям, ну никак. У меня здесь еще особенно теплых вещей-то нет. Я взяла с собой больше летнего, чем теплого. И хожу, мерзну. Вот. Так что так. Вот такое утро. Камин. Где-то там Тихон. Бонечка лежит в кресле. Холодно. В общем, день начинается. Вот. С Боней вышла погулять. На улице, кстати, 12 градусов тепла. А сегодня 7 июля. Вот, кстати, скоро распустятся лилии, кабачки. Так, ну, у меня камера садится, как всегда. Ну, вот вышла поболтать. Не знаю, насколько хватит. Наверное, не насколько. Уже все мигает. Вот, камера очень быстро садится. Ну, что-то там. Это со вчерашнего субботника. Ребята принесли. Это так вот на растопку печки здесь, вот, которая во дворе под казан. У нас вот там тоже. Вот они вчера наносили. В общем, вчера ребята молодцы, наработались. В общем, с 10 утра. И я не знаю, во сколько уже там закончили. Там жарили, то есть пекли картошку в углях. Ой, так классно. В общем, замечательно. Все перезнакомились. В общем, так здорово было. Надо чаще вот так вот делать вот такие субботники. Теперь будет через неделю, то есть не в следующий выходной, а через выходной. Вот, будут делать детскую площадку. В общем, здорово. Да, я так рада, что теперь хоть какие-то будут общения. Теперь есть группа у нас в WhatsApp, именно вот нашего СНТ. В общем, все замечательно. Вот, очень рада. Вот только холодно. Вот холодно, это вот не очень-то радует, этот холод. Вот. Холодно, действительно. Ну что это, июль, 12 градусов. Ну никуда не годится просто. Вот. Подойду сюда к Лиле, пока у меня камера совсем не села. Хотя бы вот эту запечатлеть, то что она день-два и все, ее не будет. Это только распускается. Вот. Красиво. Ну, кабачки, да. О, уже какой большой. Вот какой большой. Его можно уже резать. Может быть, сегодня чем сделаю тогда. Вообще-то я сегодня собиралась сделать котлеты. Может, тогда сделаю фрикадельки. Как бы рагу и фрикадельки. Вот. Все потихонечку распускается. Вот. Ладно, пойду домой пить кофе. Кстати, еще кофе не пила, в душ уже была. Вот, но кофе еще не пила. Бой, пойдем. Ну и так будем сидеть. Решила сегодня сварить себе вот такой кофе в турке. Что-то так захотелось, что-то покрепче. Здесь у меня уже варится бульон вовсю. Здесь уже морковка и лук начистила. Вот, там у меня Иса завтракает. В общем, все сразу. Вчера вот еще заварила чай. Вот, потому что кроме меня его никто не пьет. Вот, уже все на сегодня мне хватит. Я прям пью холодный.
И нормально. Так что, извините за шмыгание носа, потому что холодно. И как-то произвольно шмыгается носом. Вот. Так что варю кофе. Он такой вкусный. Вот так вот надо сюда купить турочку, такую же, как у меня дома. Вот. Ну, вкус вроде особенно-то и не меняется. Вот. Ну, просто, чтобы было красиво. Взяла вот такую большую кружку, чтобы вот это все поместилось. Вот. Так хорошо. Я еще не пила кофе. Что-то все бегаю. Пока туалет убрала кошачий. С Бонни погуляла. Сама в душ сходила, в общем. И такие вот вечные, ежедневные такие дела. Без них никуда. Вот. Все. Дошла. Вот. Сейчас переделала видео. Хотела, вот как обычно, в 8 часов у меня выходит видео. Вот, а там что-то звука не было. В общем, пришлось все переделывать. Вчера уж вечером не стала все переделывать. Поэтому 7 числа влог вышел гораздо позднее. Вот. Именно вот по этой причине. Вот сейчас пришлось все переделывать. Видео переделать, сохранять. Сейчас вот буду сохранять, то есть уже заливать на YouTube, уже на канал. Так что всем приятного кофепития. Всем еще раз доброе утро, хорошего настроения. И как можно больше солнышка. Хотя бы теплого, не жаркого. Вот, ну что это? А? Холод. Июль. Ладно, пью кофе. Ну вот, сварила сегодня макаронный суп. Ой, вкусный. Пахнет так вкусненько. Обычно сюда добавляю укроп, специи. И вот такой вот супчик. А ну, на ужин пока еще не знаю, не решила, потому что и фарш разморозила, и макароны вчерашние еще есть. В общем, и картошку вот начистила. В общем, пока что буду готовить, еще не знаю. Вот, в общем, проходит день, время уже первый час дня. Что-то я сегодня запоздала со влогами. В общем, что-то такое. Вот, сейчас поставлю. Это уже влог, уже вторая часть. Сейчас только на время поставлю, когда, чтобы он вышел. И все, вроде бы все так. Вот. Банненько пришла греться. С утра топлю камин. Здесь вот как картина маслом, как обычно. Лисенько вот так спит. Как человечек. И тишенько он там рядышком. Им здесь тепло. Самое теплое место выбрали. Не на диване, там вот, не там. А вот именно вот здесь. Да, Бонечка. А Бонечка просто сидит. Она, помню, была маленькая. Она вообще туда под камин залезала. Мы думали, там горячо, а там нет. Там не горячо. Это специально место для дров. И там не горячо. Но мы туда никогда дрова не клали. Потому что вдруг искра попадет, когда вот кладешь полежка. Ну, поэтому мы уже позднее купили вот такую штуку. И как она называется? Дровница, наверное. Вот. Переместился, вытянулся. Вот. Как хорошо. Ой, как хорошо. Прям приятно смотреть на такую идиллию. Тишенько. А ты что там ноешь? Что ты хочешь-то? Что ты ноешь? Чего? Что ты попрошайничаешь? А что ты попрошайничаешь? Чего ты хочешь? А? Я сейчас буду пить кофе. Бутербродик себе вот сделала. Вот такой. Вот тостик. Вот ты что хочешь? Ребята там разбираются. Где мангал. Вот. Вышли немножко проветриться. Пока солнышко появилось, хоть так тепленько. А то холодно. Ветер, правда. О, кстати, лилии распустились. Сегодня утром они еще не были. Настолько открыты. Вот уже какие красивые. Все так быстро. Ветер, не знаю, будет что слышно, нет, задувает. Носится.
Собака, которая гуляет сама по себе. Ну, вот вчера вот так очистили вот этот соседний участок. Вот теперь хоть что-то видно. А то вообще ничего не было видно. Вот у них окно открыто уже много лет. И никого нет. Ну, теперь хоть, вот видите, прям провода и вот это участок. И уже деревья были почти под проводами, прям чуть-чуть. Вот так. А это вот нашу березу спилили. То, что здесь тоже проходят вот эти провода к дому, к тому, к соседнему. Он подключен, его, по идее, надо отключать. Потому что там нет никого. Вот такой пенек. Пенек. Арсюшка вчера, кстати, сам вот это дерево отпилил вот так пополам. Мало того, что вот эти маленькие отпиливала, а потом еще вот это. Ну, а дерево уже гнить начало. Хорошо, что мы его срезали. Спилили. Вчера быстро. У ребят была пила, и это все очень быстро. Раз, два. И вот здесь, на соседнем, вот через дорогу тоже все попилили. Теперь хоть что-то видно. Вот так. Без слов. Лягушат не видно. Он какой дубок. Кстати, он у меня где-то есть на видео, то что начали мы снимать с лета 15-го года. Ну да, канал с 14-го года, значит, летом мы уже снимали в 15-м году. В 15-м, 16-м Игорь еще был. В 17-м, 18-м, 19-м уже Игоря нет. В 16-м он был здесь у нас заездом, потому что у него отпуска не было, была проверка в банке. Вот. А 17-го уже не стало. 18-го и вот 19-го мы уже одни. Третий сезон. Так быстро время пролетело. Незаметно, очень незаметно. Так. Иришка в прошлом году посадила здесь вот серебристый лох. Что-то так плохо идет. Мне кажется, какие веточки были в прошлом году, такие же в этом. Хоста вот зацветает потихонечку. Вон какая большая. Я не знаю, сколько она в диаметре. Наверное, больше метра. Вот. Ну вот, кстати, вот осина. Я хотела показать, как раз подошла сюда, только сейчас вспомнила. Вот осина, она прям вот к забору, прям впритык к забору. Поэтому я не знаю, как мы ее будем здесь корчевать. Понятия не имею. Вот она. Вот ее здесь будут вот резать ее. Вот. То, что она просто впритык. Я не знаю, там сантиметров, наверное, 10, наверное, нет. Она просто вот к забору. У забора. Ладно. Оставим какой-нибудь пенечек. Еще не знаю. Пока еще ничего не знаю. Так, чудо мое ушло туда, на ту сторону. Куда-то туда ушла, короче. Так, игры с палочкой начинаются. Ну, кому здесь раздолье Бони. Арсюшка опять пошел березу пилить. Арсюш, как получается? Нормально? Тут. Нет, у него болит. Ты левая, Ир. А ты левый не пилил вчера?
А, ну, возможно. В смысле, я вот это пилю, а это просто держу. Ну что? Возможно. Это болело. Ну, вот уже пришли нам пилить осину. Надеюсь, что все будет хорошо. Ух ты. Для истории. Как вот такую махину завалить. Сижу за рулем. Сижу за рулем. Вспомнить былое. Джин-джин-джин-джин. Хоть пощупать. Да. Права так и пролежали в сумке. Сколько там? Лет 13-14, наверное. Нет, говорит, не надо пересдавать. Просто идти можно получить. В этом ВРЦ. Там буквально несколько дней и все. Нет, Ир. Нет, проходить надо. А медицинскую, да? При смене прав Да. ты продал. Вот мне, допустим, срок кончается 10 лет. Я иду получать справку новую, иду получать права. По идее, я эту справку должен каждый год делать. Ну да. Просто менты, они не спрашивают. Вот. Килограммы? Ну, наверное, какие-то нарушения головного мозга, наверное. Да. Нет, ну да. Возможно. Так что вот сижу, смотрю, как они пилят. Вот сидит мальчик, самый худенький, самый маленький. Сидит наверху. Вон их сколько работают. Еще нам березы еще спилит. Ну, пошла в ход техника. Они даже распиливают. Ничего себе. Все выше, выше лезет. Аж страшно. Не знаю, там что-то птички прям летали. Не знаю. Маленькие. Ну, маленькие обычно на высоких деревьях вроде не делают гнезда. А там Бог его знает. Прям маленькая какая-то птичка была. Сейчас пилит самую высокую, кажется, самую центральную. А их там две. Ух ты. Есть. Упала. Вот еще одна осталась. Не знаю. Да нет, тихо все. Вот сидит на самой макушке. Небо такое сегодня красивое. Вот сейчас будет последнюю ветку пилить. А? Ну вот эту. Ну маленькая, а потом вот эту центральную, да. Сразу жарко стало смотреть. А на солнышке тепло. Да, Иришка все тенечки копается. осину спилили, сразу тепло стало. Ну да, здесь вообще как все попилили, сразу солнышко появилось. А то что-то сидели здесь, как, не знаю, в склепе каком-то, в темноте. А в прошлом году, вспомнишь, когда вот там, позапрошлом году,
Тот участок проредили, сразу солнце появилось. Да нет, когда березу убрали. И там, еще. и там тоже. Много мы попилили. Ну, это все срезали все. Остались только вот эти стволы. Так быстро. Еще договорились с этими же ребятами. Нам сейчас вот эти все березы тоже поспиливают. Вот, в общем, будет у нас здесь все чисто. Вот и все. Осины больше нет. Оставили они нам вот такой длины, высоты чурбачок. Пока только так. Вот. И здесь они спилили березу, на это вот уже старая. Рядом спилили, а потом вот эти еще будут пилить. Вот. И обещали здесь немножечко тоже на этом участке попилить, но это уже бесплатно. Здесь там 2 груши шикарные. Вот пока мы их оставим, чтобы они выросли. Вот, то есть груша поспела. Сама-то груша выросла в дерево, чтобы груша поспела. Там прям просто усыпано очень много груши. Вот. Так что потихонечку. Потом уже на следующий год или через год сделаем здесь профнастил, закроем этот участок. Ну, посмотрим. Потому что здесь никого нет, а там кто его знает, может что-нибудь появится. Потому что хотели, можно так сделать для детей, чтобы поиграли. Но у нас и так места много. Без проблем. Вот. Ну, у Буни не хватает вот. Ну что это? Так она палку грызет. Да, Бунь? Чудо ты маленькое. Вот, и вот этот надо убрать. Колодец. Сегодня мы его открыли, там вода мутная, прям опаловая такого цвета. Вот. Ням-ням. Так, одну съели, другую. Та вкуснее, что ли, Бонь? Кошмар. Ну, здесь лежит Сишка. Там в кресле. Там лежит Банюнька. Иска где-то наверху дрыхнет. Ну, вот сегодня топлю, наверное, полдня камин. Сейчас к вечеру вот еще затопила. Потому что очень холодно. Одето тепло. Даже палантин одела на себя. В общем, иду в душ и спать. Время уже 9 час. Страшно хочу спать. Вот здесь вот кому тепло и хорошо. Вот такой получился сегодня у меня короче, чем обычно влог. Ну, постараюсь исправиться. То есть второй части не будет. Будет все в одном. Вот. И, как всегда, хочу всем пожелать счастья, любви, удачи. Всем хорошего, прекрасного настроения. И до новых встреч на моем канале. Во влогах, в дачных влогах. И всем говорю пока.